Меня зовут Алена. Мне восемь лет. Война для меня это снаряды, э, гром, пушек, танки, звук. Э, если в тебя стреляют, это самое страшное. есть такая крыша под домами и там можно спрятаться и лечь просто чтобы спастись от снаряда. Самое безопасное место это это где подальше это где микрорайон возле школьной возле 19, возле 18, возле 14, возле 10. -го. Ну, еще 10 не сильно безопасный. Еще не знаю такое дерево, где можно спрятаться тоже. Если на Артеме, то можно спрятаться где-то под заборами. А если на северной, то лучше как бы спрятаться какие-то кусты за кустами. И есть еще в парке, есть такое место, где большой круг, и там можно тоже спрятаться.